Наш эфир продолжает брифинг Оперштаба по COVID-19. Узнаем о текущей обстановке в республике. Предлагаем послушать. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Какова эпидемиологическая ситуация на сегодняшний день? Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация по данным Управления Роспотребнадзора по Республике Саха-Якутия характеризуется 285 новыми случаями новой коронавирусной инфекции, зарегистрированной на территории нашей республики. Это высокий уровень зарегистрированных новых случаев. При этом в городе Якутске зарегистрировано 148 новых случаев. 15 случаев остаются зарегистрированным в Нерюнгринском районе, по 13 случаев зарегистрировано в Мегино-Кангаласском и Намском районах. 12 случаев Алданский, 11 Мирнинский, 8 Усть-Алданский. Все районы, которые сегодня имеют высокое количество заболевших на территории своих районов, относятся к антилидерам республики по вакцинации. И, условно говоря, их показатели по вакцинации ниже, чем среднереспубликанские. От 1 до 7 случаев зарегистрировано в 15 районах. На сегодня напряженной мы называем и под особым контролем находится ситуация в Вилюйском, Верхневилюйском, Мегино-Кангаласском, Намском, Усть-Алданском и Хангаласских районах. Что касается города Якутска, вчера были развернуты койки, дополнительные койки реанимационного характера в целях снятия напряжения по наличию мест и дополнительные койки амбулаторного характера в целях, соответственно, разрешения ситуации по наличию коек. На все стационары, которые новые, организованные, они укомплектованы как медицинскими работниками, так и, соответственно, в оперативном порядке всем необходимым медицинским оборудованием. На лечение в тяжелом состоянии у нас сегодня увеличилось количество, уже находится 190 пациентов, в том числе на ИВЛ 35 пациентов, 21% от общего количества больных – это дети. На настоящий момент первую вакцину получили 373 974 человека, что составляет 52,2% от общего количества взрослого населения на территории Республики Саха-Якутия. У нас идет, хоть и небольшими темпами, но ревакцинация. За неделю ревакцинировано было уже около плюсом, около 10 тысяч, и сегодня ревакцинировано 20 807 человек. Во всех районах республики вакцина имеется в достаточных количествах. Необходимо обратить внимание на то, что на настоящий момент мы готовимся прежде всего к мероприятиям, которые направлены на снижение, увеличение количества случаев, на снижение случаев тяжелых осложнений заболеваний, на снижение случаев заболевания через механизм и через вакцинацию как таковую. Все медицинские организации республики уровня центральных районных больниц, соответственно, все первичное звено готово и осуществляет все меры, необходимые для того, чтобы лечить новую коронавирусную инфекцию, но и также и ждет всех на вакцинальных участках. Это был брифинг оперативного штаба по эпидситуации, а мы продолжаем. Мы продолжаем освещать самые заметные события. В студии Надежда Саханская. Здравствуйте. И вот основные темы. Подпишем, заполним, ничего не упустим. В России продолжается перепись населения. Юные профессионалы продолжают соревнования в своих сферах деятельности. Расскажем про отборочный этап WorldSkills Russia. Заслуженная награда. Якутский актер Аял Степанов получил звание «Лучший актер» на Всероссийском кинофестивале «Вече». Глава Якутии провел служебное совещание оперативного штаба. Айсан Николаев оценил текущую санитарно-эпидемиологическую ситуацию в республике как напряженную. Он отметил, что нерабочие дни в Якутии целесообразно объявить с 30 октября по 7 ноября в соответствии с решением президента Владимира Путина. Также глава региона поручил оперативно отработать вопрос об объявлении осенних каникул для школьников одномоментно по всей территории республики в период осенних нерабочих дней.
Эпидситуация в Москве продолжает развиваться по худшему сценарию. Мэр города Сергей Собянин объявил в столице нерабочие дни с 28 октября по 7 ноября. В эти дни приостанавливается деятельность торговых объектов, кроме аптек, продуктовых магазинов и тех, что реализуют товары первой необходимости. Заведения общепита не смогут принимать посетителей, кафе и рестораны будут работать только на вынос или доставку. Допуск в театры и музеи будет осуществляться по QR-кодам и в масках при заполняемости не более 50%. Будут закрыты кинотеатры, концертные залы, цирки и зоопарки. Планово продолжат оказывать помощь медорганизации. Власти Москвы отмечают, что эти меры призваны разорвать максимальное количество цепочек заболеваемости. На 21 октября в столице России выявлено 7897 случаев заражения COVID-19. На реализацию государственной программы развития Дальнего Востока в проекте бюджета на 2022-2024 годы предусмотрено 100 миллиардов рублей, а на программу развития арктической зоны – 21,5 миллиарда. Об этом сообщил глава Минвостокразвития Алексей Чекунков. Законопроект о федеральном бюджете направлен на превышение среднероссийских темпов роста на Дальнем Востоке, улучшение показателей качества жизни населения и достижение долгосрочных целей социально-экономического развития арктической зоны. Эти ресурсы будут направлены на закрепление населения за счет создания рабочих мест и реализации мер ускоренного социального развития, создания конкурентоспособных условий ведения хозяйственной деятельности, необходимых для опережающего развития экономики и социальной сферы, обеспечения притока инвестиций и увеличения объема экспортных сделок. Якутия в числе лидеров по стране по участию во всероссийской переписи населения. Об этом на брифинге по итогам первой недели сообщил замруководителя Росстата Павел Смелов. 23% жителей Якутии уже прошли перепись, в том числе через портал госуслуг. По количеству переписавшихся онлайн среди регионов лидирует Тульская область. Росстат рассматривает возможность продления всероссийской переписи населения на портале до 14 ноября включительно. Ранее сроки онлайн-переписи были определены до 8 ноября. Всего по стране по итогам первой недели приняло участие 14 миллионов человек, из них 11 электронно. Как отметили в Росстате, масштабное мероприятие проходит в стране хорошими темпами и в некоторых регионах может завершиться досрочно. В принципе, мы идем с достаточно таким хорошим опережением графика по переписываемому населению. И, возможно, в некоторых субъектах даже уже предполагаем, что перепись закончится гораздо раньше, чем есть срок у нас до 14 ноября. В Якутии стартовал региональный общественный форум, который в этот раз посвящен Году здоровья в Якутии. Участники встретятся в режиме видеоконференции и на 5 дискуссионных площадках. Темы обсуждений – вопросы, затрагивающие сферы культуры, туризма, патриотизма, научных технологий, взаимодействия власти, общества и бизнеса, а также благоустройства окружающей территории. В мероприятии примут участие гражданские активисты, представители некоммерческого сектора, бизнеса, органы местного самоуправления и органы исполнительной власти. К участию также приглашены члены общественных палат России и Дальнего Востока. Мы сейчас будем делать резолюцию. Вчера уже у нас более 200 человек работало, 2 площадки отработали. Сегодня будет 3 площадки, торжественное открытие и пленарная часть, где примет участие наш глава Арсений Сергеевич Николаев. В резолюции у нас попадут те вопросы, которые будут обсуждены на наших площадках. Но сейчас уже общественность ставит вопросы о здоровом образе жизни, о том, чтобы сейчас идет немного повышение употребления алкогольных напитков. Об этом вопросы ставят. Ставят вопросы о доступной среде для инвалидов и очень много других насущных вопросов. 7 представителей от 5 республиканских предприятий стали победителями регионального конкурса «Лучшие практики наставничества-2021», который впервые провели в рамках национального проекта «Производительность труда». Они стали наставниками для молодых специалистов и помогли им найти себя в разных профессиях. Задачей стало не только привлечение сотрудников в рабочие профессии и повышение их престижа, но и внедрение успешных решений в трудовую практику. От имени главы Якутии Айсена Николаева дипломы и награды конкурсантам вручил председатель правительства республики Андрей Тарасенко. Потому что мы возвращаемся к той хорошей былой системе, когда многие, может быть, многие, кто застал при СССР, когда в действительности молодой человек, когда пребывал на производство любое, всегда у него был мастер, который помогал, наставник,
и его вел, соответственно, до определенного момента, когда он становится уже специалистом и уже может сам работать. Мне очень приятно сегодня, что вы победители, и я думаю, что в дальнейшем на всесоюзный конкурс можно победу принести. В Алдане будущие геодезисты, студенты политехникума борются за честь представить район на региональном этапе чемпионата WorldSkills Russia в компетенции геопространственные технологии. Сегодня у конкурсантов второй день отборочных соревнований. Поединок проходит между двумя командами, в каждую из которых входят по 2 участника. Конкурсная задача включает 3 модуля. Участникам предстоит выстроить полигон, измерить его и провести соответствующие расчеты. На первом этапе участники спроектировали координационную сетку. Сейчас они переносят ее на участок. С помощью скамеек будет сконструирована выемка. На финишном этапе конкурсанты произведут ее обсчет. Навыки участников оценивает экспертная комиссия, в которую входят преподаватели и сотрудник дорожной службы. Команда-победительница отправится в Хандыгу, где пройдет региональный этап чемпионата. Сейчас ребята выполняют второй модуль задания по геопространственным технологиям. Будут выставлять на местности в пределах нашего спортзала точки, ориентиры. Это будет второе задание. Третье будет задание подсчет объемов площади, то есть будут измерять. Как бы задание не напугали, все же проходили, учили, была практика у них до этого. Ну, просто выполняют уже пройденный материал, повторяют его. В компетенции лабораторный химический анализ школьники-юниоры передали эстафету молодым профессионалам. В течение 2 дней мастерством и знаниями будут мериться студентки и сотрудница одного из предприятий района, окончившая политехникум в прошлом году. Конкурсное задание включает 4 модуля. Отборочный тур является своеобразной подготовкой к региональным соревнованиям, которые состоятся уже в декабре. Алданцы станут хозяевами площадки. Региональный этап чемпионата в компетенции лабораторный химический анализ пройдет в Алдане, в лаборатории политехникума. Сейчас они делают рефрактометрию. После обеда у них будет спектрофотометрия. Ну а там дальше кондуктометрия и титрование. Вот с экспертами в этом году мне очень даже сильно повезло. У меня все эксперты, они производства, люди опытные. Ну, как сказать, не предвзятые, душевные. Ну, в общем-то, они, как бы, с одной стороны, и помогают, а с другой стороны, конечно, они обязаны судить строго и справедливо. Айтал Степанов, сыгравший главную роль в фильме «Рядовой Черен», получил звание «Лучший актер» на Всероссийском кинофестивале «Вече». Ранее актер победил в номинации «Лучшая работа актера» на Международном кинофестивале в Чебоксарах и был награжден званием «Лучшая мужская роль» на Международном кинофестивале «Литература и кино». Сейчас он служит в театре коренных малочисленных народов Севера. К этому часу это все новости. Хорошего дня!